из в Солнечный берег 7 рейсов в день в среднем у нас на сайте Рубикон есть. От 7 до 9, смотря какой день недели. Значит, цена от 2200 гривен до там, 2800 гривен примерно, в зависимости от времени перевозчика и так далее. Дальше отправление. Отправление есть автостанция Старостяная и автостанция Привокзальная. Это оба этих автовокзала находятся на Старосиной площади, поэтому не перепутайте. Внимательно смотрите, там есть Старосина 1А и Старосина 1Б. Дальше еще есть отправление с Калантаевской 58, это центральный автовокзал. И многие автобусы, они отправляются, допустим, сначала он со Старосиной едет, и там через 20-30 минут у него, у него уже отправление с Калантаевской 58, поэтому когда будете бронировать билеты с оплатой при посадке, либо с полной предоплатой, то вы уточняете, какая автостанция вам ближе и удобнее. Вся информация есть на сайте Рубикона.